чем Война политика. Ну, я тоже историю война политика. А, точнее, не война, а история политика и литература. Откуда ты будешь? С Новосибирска. Ну, задавай вопросы, что хочешь обсудить. Ну, обычно мне как-то задают, я даже не знаю, честно. Мне, в принципе, все понятно. По войне, по политике. Может быть, у тебя есть какие-то вопросы, которые ты к россиянам прям типа? Да, я интересуюсь. Планировали, планировала ли Российская Федерация заранее захват Крымской, Крымского полуострова? Планировал ли захват? Ну, это такая операция, это скандалечка не решается, скорее всего, планировал, мне кажется. Понятно. Как ты относишься вот к захвату Крыма? Ну, нормально, положительно. Нормально. Как ты относишься? События во время Великой Отечественной войны, когда нахватывали часть э, РСФСР, БССР, УССР, то есть часть Советского Союза. Плохо. А в чем разница между этим плохо и нормально? Ну, я гражданин России, uh -huh. поэтому когда у меня становится больше территорий, uh -huh. что-то что? Когда у меня становится больше территорий, ну, в стране, где я живу. Это хорошо. А чем тебе это хор... что тебе это приносит? Ну, в Крыму крутой климат, там можно ехать отдыхать, кайфовать. А Российская Федерация у себя никакого курорта не построила до Крыма. Ну, Крым он особенный. Чем он особенный? Чем он отличается от э, э, Уфы, например? Ну, там климат он морской, он же ты видел географически, он как находится. Что, он как а в Новороссийске сидит? не тот климат? Не, не, да ты не понял он Крым, он как бы полуостров внутрь моря. То есть он как бы там климат особый создает. Он омывается морем со всех сторон. То есть это как бы остров. можно сказать. А на Ворисийск чем отличается? Там же тот же самый, тут та же самая вода. Ну, причем я то, что объяснил. Крым это со всех сторон водой омывается. Понимаешь? Поэтому то есть он... для тебя это нормально, когда твоя власть, твоя, твоя, армия приходит и захватывает чужую территорию? Не, я против войны. Так ну, а ты сказал, же, что мы это мы... нормально. Тебе нравится, когда твое, твое государство а приобретает? Там же пролития не было, по крайней. Вот То это... что? Пролития же не было, захвачено сколько понял. Это... А захват чьей-то территории это означает пролитие? Не, если ты смог э, дипломатически отжать территорию и не ни одного и не потерял ни одного человека, это круто. Это признак высокого класса. А как это Но... дипломатически можно? Ну вот я вот как, ну как это они сделали? Ну, Силь Украина войны, дипломати... да. дипломатически никто не признает, Крым частью Российской Федерации. Ну вот это минус, да, это плохо. То есть это не дипломатический захват, это силовой был захват. Ну слушай, ну, ну как бы да, да, но я имею в виду, что без политики. Ну как Не, ну силовой, почему? Были-были да. погибшие. А, были все таки Понятное дело. Блокирование воинских частей, арест. Рез местных активистов по сегодняшний день он продолжается. Но объективно, крымчане большинство хотели в России жить, но это факт. Не, не существует понятия крымчане. К, на, на территории крымского полуострова очень большое количество национальностей проживало, проживало и проживает. Это украинцы, Они русские были. это большинство, а коренные это караимы, крымчаки и крымские татары. И помимо них, еще и белорусы, и другие народы. Так я говорю про крымчан. Я не говорю там какой-то народ конкретный. Крымчане это кто? Это вот все вот эти народы. Это получается жители Крымского полуострова. Да, да, да. Они до прихода вот этих российских, вот этой российской армии где-то проводили референдум, требовали, не, чтобы это... Крым отсоединился от Украины? Нет, это не, нет официальных данных. Я не буду ссылаться на официальные ага. данные. Ну, как бы я просто знаю, потому что я в интернете видел опросы людей. А, ну, у них, когда еще они были в составе Украины, там просто на улице опросы проводили. Uh -huh. Но там просто видно было большее количество людей за то, чтобы быть с Россией. То есть, правильно я понимаю, если украинцы сейчас понаедут в Белгородскую область, их там будет большинство, и они вот будут проводиться опросы и проголосуют за то, чтобы Белгород, Белгородская область стала частью Украины, они будут правы, и Украина может приходить и захватывать эту территорию. Ну, вообще отчасти, можно сказать, что да. Отчасти. А я не могу, ну, как, не... как это ты этим интересуешься, если у тебя вообще знаний на эту тему нету? Как это они, понаехав куда-то, имеют право претендовать на эту территорию? Ну, я тебе пример приведу. Давай. Допустим, получится какой-то такой, допустим, там развал страны условно, случится, да. Ну, вот какой-то кризис. Юридический развал, как Советский Союз, прекратил существование. Ну, типа, да, да, да. И там действительно будет вот много украинцев жить, Но они и... могут сослаться на статью в ООН, у праве народа, вот, проживающего на определенном не могут, не могут. Почему? Ну потому что у них уже есть своя страна Украина. В Конвенции о правах коренных народов четко написано: народы, которые не имеют своей государственности, вот, например. Крымчаки, караимы и крымские татары. Почему они коренные народы Крымского полуострова, а не Украины? Потому что Украина это украинцы, и титульная НАТО украинцы. А в Крыму они, это их территория, они там осваивали свою культуру, традиции, нацию, язык. И в принципе архитектура там такая более крымско-татарская. Поэтому украинцы, которые проживают в Белгородской области, не могут проводить референдумы. Так же, как и россияне, которые проживают в Крыму, не могут проводить референдумы. У россиян есть Российская Федерация. Угу. Не, надо понимать, что в Крыму был свой парламент. У них все-таки автономность была побольше, чем просто у белгородцев условно, да, потенциально. Ну да, была конституция, были законы, которые не противоречили законам Украины, да. Ну, так право отсоединения было, у них нет. На этом, на этом основании это и получилось сделать. Нет, у них в законодательной базе не было возможности отсоединяться от Украины слушайте, и главное, это что? Ну, вот как в Косово. Там же тоже, по идее, это ну, законная была сербская территория. Правильно? Вообще, вот попытка российской пропаганды оправдать референдум в Крыму, это приводить под пример Косово, где были этнические, где были этнические вот, где власть переселяла людей. То есть то, что делали коммунисты во время э, советской власти, когда украинцев депортировали на, э, на Сибирь. В Крыму люди нормально жили, туда Россия пришла. Понимаешь? И по закону, и по конституции, в которой они жили. Они управляли Крымским полуостровом, у них были дополнительные возможности, но они подчинялись Киеву, Верховной Раде Украины, и законам конституции Украины, имея свою конституцию. Ну ладно, я, я все равно не против, но ну, это все равно право сильного, да, действительно. Вот, так говори, а то а ты на законы ссылаешься, на конвенцию. Не, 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 Вы я по, не, по, по, по праве я, сильного захватили чужую территорию. А я же не пытался говорить, что Россия юридически права. Она все равно во главе стоит право силы всегда, право силы всегда. всегда будет. Понятно. А можешь подсказать, пожалуйста, вот до 2014 года в Российской Федерации была возможность... Республикам типа Татарстана проводить референдум об отсоединении от Российской Федерации. То есть а. у них была возможность еще со времен 90-х лет приобрести свою независимость. Почему Путин в 2014 году аннулировал им эту возможность и убрал э, закон о проведении референдумов в этих республиках? Ну, ну, потому что пример с Крымом мог бы для тех народов сказать, что, о, оказывается, можно вот так, мы тоже так хотим. То есть, что, ты хочешь мне сказать, что в Российской Федерации теперь республики и народы не имеют права на самоопределение? Ну, это же ты сказал, получается, нет. О, а как это так? А вы же а федерация? Вы же не страна? Нет. Вы же федерация? Это, это, это другое, это не то же самое. Ну, вы федерация, у вас же равноправные субъекты. А как это так? Ну, это, ты получается, это получается, кремлевская власть позбавила к своих граждан возможность его изъявиться? Не, ну ты просто как будто, может, не понимаешь, что такое федерация. А ну, расскажи вот. мне, давай, пообщаемся на тему федерации. отделиться. Да, у тебя там есть независимые органы, суды, право по языку там изучать свои какие-то языки религиозные штуки там по семейному законодательству ну и такие есть приколы но ты все равно подчиняешься э, федеральному центру После распада Советского Союза были подписаны равноправные двусторонние соглашения между Москвой и всемарой республиками. Только вот Путин в 2004 году их полностью все аннулировал. А равноправные, равноправные республики ⁇ это означает, что каждый субъект он равноправный другому субъекту. Управляет ими, управляет Совет Федерации. А Совет Федерации представляли каждый представитель, которого выбирали жители определенного региона. Так у вас же Путин изменил полностью всю систему, И что? поделив просто на федеральные округа. Если люди раньше выбирали своих представителей, вот Якута выбрали Якута, чтобы Якут представлял в Госдуме или там в другом органе. Республику отстаивал права за свой язык, культуру, за свои ресурсы, так Путин избавил их этой возможности. Отобрав у них право голоса и призначив своего русского, который представляет интересы Путина в этом регионе. У -у -у. Так разве это равноправные республики? Ну, это скатывание в диктатуру, как бы Авторитаризм, ты имеешь в виду? У вас же, ну, же авторитаризм, у вас пока что диктатуры еще как таковой нет, авторитаризм, правильно? Ну, кто как считает, я не знаю. Как, на самом деле. Так как ты думаешь, это правильно, что сделал Путин, что избавил право воли изявляться других народов? Ну, я считаю, нет. Неправильно. Нет. И в то же самое время ты поддерживаешь силовой захват Крымского полуострова в Украине. Ну, мне просто нравится идея, что Крым теперь в России. То есть теперь, если крымчане захотят провести референдум об отсоединении от России и присоединении к Украине, приедет Росгвардия и всех их посадит в тюрьму по статье за... А, ну, кстати, да, получается, сейчас это да, они не могут так сделать. Ну, да. И как ты думаешь, это справедливо? Ну как сказать? Ну как сказать? Не знаю. Ну наверное нет. Мне не нравится то, что ну, это идет больше диктатуре. Я хотел бы полной свободы вообще. Мне вас... не нравится идея, что я не могу в своем регионе тоже губернатора выбирать. Я считаю, это вообще странно. А ты из какого региона? Из А, понял. Так получается, что ты, под... ты СВО поддерживаешь, правильно? Не нейтрально вообще как-то. Ты нейтрален к войне против Украины. Поддерживаешь силовой захват территории Украины, потому что в таком случае территории у тебя прибавляются, а ты хочешь отдохнуть нормально в Крыму. Но в то же самое время ты осознаешь, что у тебя отбирают право голоса. Да. И тебе все равно. Нет, я сказал, я против. Так это вы в редко все говорите. Вы почему своей власти об этом не говорите? Когда Путин принимал решение. На выборах я высказываюсь. Каким образом? Голосую за оппозиционную партию. Какая у вас оппозиция? Вот это интересно. КПРФ, ЛДПР, Справедливая Россия. Так это же все друзья Путина. А, это иллюзия. У вас был оппозиционер Немцов. Ну да, оппозиционер, да. Был, был. Его за... на Красной площади. Ну, оппозиционеры, они вообще, да, в таких странах долго не... Ну, видишь. Ну, не знаю, как-то тяжело с тобой общаться. Ты поддерживаешь силовой захват э, Украины, территории Украины, понимая, что у тебя отобрали право голоса. Слушай, мне, я вот не подкрепляю, ты вот во всем винишь ну, я так понял, власть России, правильно? Не, россиян. Россиян, ну хорошо, россиян. Ладно, ну ты смотри, все решают не россияне и даже не власть. Все решает правящий класс. Кто правит, кто и решает. Кто а правит кто? сейчас? Ну, олигархи. Зеленский, Коломойский, Ахметов, э, да, Абрамович. Да. Так, да, так, да, так. Да. Понятно, понятно. У мене більше нету. немає. Ну, у мене теж. Давай. Каже історія. Хороші історичні познання. Mm -hmm. <laughs> тобто, я його вже, в принципі, довів до цієї логіки, що захват відчувати в чужій території погано. На його прикладі показав, що у нього права голосу немає, він цим погодився, але він продовжує далі підтримувати силовий захват України. При тому, кажучи і стверджуючи, що. У него есть оппозиция. И все Винша Ислам смеется. 112-я статья Конституции Украины о чем гласит? Давай, говори. Ну, я же говорю, 112-я статья о чем говорит? Ну, так говори тогда. Кто вступает в обязанности после президента Украины? Президент Украины? А по факту. Ну, по факту, проводятся выборы президента Украины, вступает на пост президента президент Украины. Не во времена Майдана. Причем здесь Майдан, если ты говоришь по поводу статьи 112. На пост президента Украины вступает новоизбранный президент. По 112 статье. Да, по выборам президента Украины. Так, по выборам или по 112? Что написано в 112? Ты не слышал? Не, не слышал. А ну, давай, за, зачитай. Премьер-министр. И. А вступил кто? Когда? Я во время майдана. Ну четырнадцатый год. А майдан когда закончился? 2014. День, месяц и год, когда закончился майдан? После Януковича кто вступает? В день, жизнь? месяц и год, когда закончился Майдан. В 2014 году <с кто? <с не виляй, день, месяц и год, когда закончился Майдан, чтобы разобрались с тобой, скажи, кто должен вступить. 112 статья. Не, не виляй. День, месяц... Тогда ты не прав. Вот. Получается, Майдан не имеет никакого отношения к 112 статье, правильно? Или имеет? Мы читаем. Статья 112 а ну, читай. Украины. А ну, читай. Устанавливает, что в случае досрочного прекращения полномочий президента ага. Украины обязанности главы государства временно приходят к премьер-министру. Ага. А кто стал? Когда? Турчина кто? А при чем здесь Турчинов? Он не был премьер-министром. Он был главой Верховной Рады Украины. Ну вот вопрос: какого? вступил в полномочия. Согласно Конституции Украины 2004 года. Статья какая? 112. Та же самая. А Януковича какая была редакция статьи? 96. Ну. Ну. А кто вступает в эту Конституцию статьи? Глава Верховной Рады Украины. Не премьер-министр. Тем более, что э, премьер-министр Микола Азиров 28 февраля подал в отставку вместе со всем своим э, ми министерством, министром, не То было премьер-министра да? Ф, никто не нарушал. Ну как это? Ну открой 112 статью Конституции Украины э, 2000. Вот я тебе открываю и читаю. Нет, и читаю. ты открываешь не ту, ту открывай, которая действовала на момент назначения Турчинова, Парламентскую, президентскую открывай. Стоп, все это время с 2010 года какая была конституция? До 20 февраля президентско-парламентская, а с 20 февраля парламентско-президентская. Поэтому нужно сперва открыть а кто подписал, Конституцию Украины парламентско-президентскую. Открываем. Кто открывай, говорю. Да, я -то да не виляй! Открывай конституцию, если ты на нее ссылаешься. Кто не виляй! Открываешь Конституцию? Я ж тебе вопрос задаю. Кто Там он? мне не нужно задавать вопросы. Ты открываешь сейчас Конституцию и читаешь ее. Я ж читаю. Рина, Нет, ты, Рина, ты должен открыть ту Конституцию, года. которая действовала на момент 22 февраля. Открывай ее. Чтобы ее изменить, кто должен подписать? Ванька ты включил. Конституции никто не изменял. Что ты несешь? Точно? Точно! Так как кто должен вступать в полномочия? Открываешь Конституцию и читаешь 112-ю статью. Пример, мини... У тебя уже красная. Чуть-чуть ломается... Открываешь Конституцию сейчас. Так, Турчина, например, министр. Открываешь Конституцию. Да я уже открыл. Нет, открываешь ту, ту, конституцию, которая была, 112 которая была на момент 22 -го февраля. -го года, да, финал. Нет, Вань, открываешь ту конституцию, которая действовала Нет, на даже. момент. Нет, все, все, да. Так вот, на момент э, назначения Турчинова, я сейчас я выключаю звук, а ты слушаешь внимательно, на момент назначения Турчинова действовала та конституция, которая вступила в силу после заключения соглашения с тем же самым Януковичем 20 февраля. То есть некоторые пункты из конституции, которые изменил Янукович, вернулись обратно в ту, которую он получил, точнее по которой он стал президентом, то есть, Парламентско-президентская вернулась, где парламент управлял государством, а не президент. Это, во-первых. Во-вторых, даже по той же самой конституции, о которой ты говоришь, где якобы должен премьер-министр вступить, выполнять обязательства президента Украины, премьер-министр Микола Азиров подал в отставку, а Янукович эту отставку принял и не назначил нового премьер-министра на момент назначения э, Турчинова исполнителем обязательств Верховная Рада Украины имела все права, чтобы это сделать, потому что она управляла государством. Вот, согласно Конституции Украины, и открываешь сейчас 112 статью и читаешь, не если ты сейчас будешь вилять и не откроешь эту статью, парламентской президентской конституции. Сразу до свидания. У тебя есть, смотри. Я, я ставлю таймер на одну минуту, чтобы ты ее открыл. Поставь таймер на одну минуту. Одна минута, пошел. я включаю звук. Ровно одна минута дается, чтобы ты открыл конституцию и прочитал. Звук включается. Начинаешь. Там есть такая 112 статья, в которой после президента вступает в обовески премьер-министр. Но почему-то Верховная Рада, не, подпиша, не подписавший с президентом Януковича этот договор оппозиции, почему-то назначила, нарушила Конституцию, главную редакцию страны и назначила Временно исполняющим обязанности, в Рио обязанности Турчинова. Но он же не был премьер-министром. Пытание, почему так произошло? 112 стаття Конституції України, твоє время ровно одна минута вийшла. У разі дострокового припинення повноважень президента України відповідно до статей 108, 109, 110, 111 цієї Конституції виконання обов'язків президента України на період до обрання і вступу на пост, головного, е, на пост нового президента України покладається на голову Верховної Ради України. Е, переключився в тік. От це як, потрібно знати, як працює е, російська. О, у них все дуже просто. Вони весь час посилаються на ту конституцію, яку собі сам Янукович поставив. О, коли річ доходить до тієї Конституції, е, е, по якій ми живемо, так вони відразу мінусуються, цікають. Ну що ж зробити.